Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращается коллектив старейшего предприятия Министерства обороны, акционерное общество 85-й ремонтный завод, город Брянск. Ныне в составе акционерного общества «Спецремонт» передано в госкорпорацию «Ростех». В 2014 году мы избежали преднамеренного банкротства, но ситуация только ухудшилась. Сменилось 12 руководителей, и деятельность каждого направлена не на созидание и развитие производства, а на развал. Нам под любым предлогом с 2016 года не дали заключить ни одного контракта. В итоге образовалась полуторагодовая задолженность по зарплате в размере более 30 миллионов рублей, и мер к ее погашению не принимается. Сейчас спецремонт вновь инициировал банкротство, через которое пытается лишить нас нашей работы по модернизации специзделий под новые комплексы РВСМ. Это может привести, на наш взгляд, к срыву своевременного выполнения поставленной вами задачи по укреплению обороноспособности. Убедительно просим вас не допускать развала завода и помочь в решении вопроса по выплате заработной платы работникам завода.